Давайте сейчас мы сделаем следующий шаг, чтобы мы в самом начале определились. Вот у нас здесь стоит 6 столов. 7, 8, 9. Давайте по одному человеку с каждого района. Подойдите ко мне. Ленинский, Вася, садись сюда. Вася, давай, давай, давай. Поспелее, давай. кто вас да может? Давайте каждый, каждый район по одному человеку. Ленинский есть, Октябрьский. Октябрьский есть кто-нибудь? Подходите сюда, Октябрьский, один человек. Вы Октябрьский, да? Повторите вот сюда, есть Октябрьский. Ленинский, Октябрьский. Московский район. Московский. Подходите сюда, Вот, Московский. Рядом с тобой. Вот, Московский есть, есть Московский. Киевский. -э Киевский. Киевский район. Давайте сюда, Киевский. Аржаникизовский район. Аржаникизовский район. Кто сможет? Люба. А вообще сколько с Аржаникизовского района? Поднимите руки, пожалуйста. А? Аржаникизовский район, мне интересно. Раз. Раз, раз, два, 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 да. Ну и понятно, какая там работа идет. Приятно, передайте благодарность руководителям всех районов. Не знаю, что и некоторые другие, которые в больнице находятся. Призывают нас не приходить сюда, что это, это Э яны Шарлаптаны, на и все прочее. Вот эти люди, которые два человека. А интересно, у нас в районе 200 человек, даже более, вырыли суды. Я думаю, им интересно. И эти вот человек, который говорил, что поликлиники терроризируют им тоже интересно получить ответ, почему такой вот террор идет. Переходите к нам. Координатор Арджоникирского района. Подходите, кто? А район еще один. Давайте мы тогда сделаем по-другому. Здесь будет лежать 9 листов. По районам. Пишите фамилию, имя, отчество и телефон. Это будет координация наших дальнейших действий. Подходите сюда. Только давайте, чтобы толпы не было, первый колбаске. Нет нет нет, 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 давайте мы так. Давайте мы будем мероприятие продолжать. вот здесь поставьте. Миша, Миша. Сюда передай пачку бумаги. Я вот, есть, я а, все, бумага есть. Давайте, вот давайте со стороны немного. Чтобы... Чтобы... А, Значит, друзья, давайте только мы толпу не создавать. А, еще одна информация. Пока, раз уже вопроса нету, вы знаете, что на действие... А? Это мы будем избирать, вы будете избирать. Вы будете избирать, повторяю еще раз. Я не буду означать, мы не Андреевская организация. Это у Андреева назначает руководителя. А у нас... Хотите... Подождите еще. Прошу прощения, Маленькое. Вы знаете, что следственное... Секунду, внимание. следственное управление возбудило уголовное дело по факту против ряда наших чернобыльцев. В ответ на эти действия незаконные, противоправные, прокуратура и следствием города Харькова было обращение в суд о противоправных действиях следственного управления. В пятницу в 11.30. В пятницу в 11.30. Э, и... Подождите секунду, дайте вам сказать. В пятницу в 11.30. 1130, состоится со очередное заседание суда. Ты помолчишь, так вот, выйди отсюда! в 30 будет очередное заседание суда. На первом заседании судья хотела принять решение об отказании возбуждения дела против следственного, следственного управления на основании того, что якобы нет оснований. Но э, выносить такое э, решение судья имела право только ознакомиться с потерялами э, уголовного дела. Но уголовного дела не было предоставлено средства управления. Предлагаю всем в пятницу в 1.30 поддержать проскульную в Киевском районном суде города Харьков. Уважаемые друзья, значит, на каждом листочке пишем сначала название района, название района, а потом фамилия, имя, отчество. Мы же не будем звонить и а Ирина Александровна, допустим, да? Вот имя, отчество и номер телефона. Значит, по поводу того, во сколько здесь можно будет и когда, Валера. Давайте я предлагаю. Давайте я предлагаю Валерия Николаевича Белякова. Вот на этот период организационный. Внимание, внимание. Я... Всем внимание, всем. Значит, я предла... предлагаю, друзья. Николаевича Белякова избрать сегодня координатором по области, по всей, включая Харьков. Кто за, прошу голосовать. Вот, это вот и есть. Против есть воздержался. Нет. Все. Беляков.